Воевала я на Карельском фронте, Зенитщица. Это было в сорок втором, конце мая. Комендант, старшина, Восков, Федот Евграфович. Очень приятно. Женка. Что сказал? Я. Что значит? Что значит я? Как по уставу положено? Каменкова. Не Каменкова, а Боец Камелькова. Боец Камелькова. Два наряда по кухне Боец за что? За это самое, за очень приятно. Есть два наряда по кухне. Всем представьте по уставу. Боец Четверта, боец Бречкина, боец Гурвич, боец Камеркова, младший сержант Досянина. Вы в армии, товарищ войти. И шуточки ваши. Оставьте для танцулек после войны. Я назначу сюда командованием, чтобы охранять ваш объект. И с тех пор дисциплина подразделения должна быть железной. Значит, перейдем сразу к делу. После последнего налета вражеской акции на разъезде изверенных нам объектов в Значит, пожарный сарай раз, багаус два и водонапорная башня три. Отсюда не верю. Значит, враг бомбежки прекратил, но разведка их не отручит над разъездом ежедневно. Караулы выставлять, диски наблюдения идем и ночью, ясно? Вопросы? Где жить будем? еще вопросы? А почта у вас есть? А скормил что как? Баня есть? До да соседей далеко? Отвечаю. Спать в сарае почту получать у меня. Банный день в субботу. До да соседей далеко. Прием пищи согласно уставу. Обратно. А устав для солдата. Это. Всё. без образования. Ну, положим, читать, писать умею, еще знаю, в пределах четырех классов. Потому что в этого четвертого у меня батю медведь заломал. Вот девкам бы смеху было, если про медведя услышали. Они его, поди, в только и видели. Ах, из дремучего Глад и Федот восков коменданты выпал. А у не них, у них гляди что рядовые. Наука. Квадрант, угол сноса, классов 7, а то и все 9 по разговору видно. 16! Но я правда твоих только видела. Видела она. Плохо девчата дело. Слушай боевой приказ. Под командованием вашего сержанта Осаниной идете назад в расположение. Самыми быстрыми темпами. И никто не должен отставать. Маршрут обратного пути такой. Сперва через болото. Дальше к двум соснам, что на островке. От нее ориентир старая береза. От нее на поляну, где привал был. Ну а там почти дома. Главное это. Через болото пойти. Значит, доложишь Кирьяновой. Она у штаб. Подмогу дадут. Ясно? В приказе есть что-то неясное? Товарищ старшина. Я знаю, что приказы старшего по званию нужно выполнять беспрекословно, но... Вот и выполняйте, Осянина, ну! na ostalo skupino, ne naopako. Земной. Ну идите сюда. Ну идите! Я подарю. Теперь смея... Я надо сказать. Смотри. Москва после войны уже... Когда цветы на их могилы носил, все разговаривал с ними вслух, словно видел, как сонечка Горвич прижимает к груди своего блока. Угорячить четвертак, руки, как дрожащие воробьиные лапки, Вцепились краги на стерке, а губы все шевелятся, выговаривая, быть или не быть быть или не быть. Лиса Бричкина нежно улыбается, тянет к нему руки, хочет обнять и не может. Женька Камелькова в красивом белье, с шальными глазами, безумной улыбкой. Рита Осянина. Как Рита Осянина целует свою спящего большого который Лосков установил после войны. Запах из детства... Мама, мама, ты слушаешь это мой голос. Ми вам дякуємо не тільки за ваші області, за те, що ви прийшли сьогодні до нас і стали свідками першої в житті оцих молодих людей студентської, тепер уже тире, професійної вистави в житті. Я хотів би запросити на сцену головного художника театру імені Гоголя Ірину Кліменченка. представить человека, заслуженного представителя культуры Украины Леонида Сорокина. Тому я ще хотів би подякувати щиро людям, які дали нам сцену для підготовки цієї вистави. Це палац культури залізничників. Ви знаєте, де він знаходиться в нашому місті І особисто директору Ірині Валентинівні Вовченко. Хотів за те, що допомогли нам створити таку сцену, окрім художників, наших, музей дальної авіації. Правильно я кажу, Теж подякувати, і це наш Полтавський обласний військово-спортивний центр Воїн в особі Олега Миколаївського Батия.